зачем придумали эти паспорта? Это вот они. Они мужчины это сделали. Ведь там в этой бумажке написано, что тебе уже 26. Или может быть даже и больше. Вот этим не буду выражаться мужчинам. Даже и в паспорт смотреть не надо, чтобы понять, что тебе даже и больше. Я презираю их, презираю. Как можно не сделать предложение мне? Мне! Да взял что же, а? Сил никаких нет. Княжна, можете ли вы принять меня? Да. Княжна, я понимаю, это экспромтно. Поэтому не если может быть, даже обидитесь, но да. С той самой минуты, как я увидел вас, в моей душе появилось такое чувство, которое, которое не покидает меня ни днем, ни ночью. Ни летом, ни зимой, княжна. Я умоляю вас, да. пожалуйста, не обманите моих надежд. Не оскорбите моих чувств своим отказом. Иначе я буду самый несчаст, несчастнейший из смертных. Н наши меня Находится рядом я богат. Да. Нежна, я я хочу сделать вам предложение. Предложение в высшей степени выгодное. Нежна, давайте давайте объединим наши наши суммы. Давайте объединим наши имения. Нежна, давайте давайте создадим в наших смежных имениях солотопенный завод за один год заработаем с вами миллион. Мы продадим миллион пудов сала. Миллион пудов сала? Да с удовольствием.